Что ты хочешь? Давай, райдер. Говори, а, по, по райдер что? Ну что, да, добрый вечер, дамы и господа, много, много уважаемая публика, Хайли Кишкарбат Милсан. А, меня сейчас а, озвучивают самые, самые лучшие, а, у меня заставляет, кстати, это говорить, самый лучший звукооператор. Он же супер-пупер диджей, пакетный диджей, дорогие друзья. А, он очень дорогой диджей в а, Башкирии. У него за вечер сколько? Три тысячи рублей, друзья. И, конечно же, по райдеру, по райдеру, что входит? Стакан минеральной воды, райский источник, который из Казани. <говорит> Боржоны, которые нет нигде. И, конечно же, салат. Салат оливье, салат гре и салат цезарь. Он не ест второй, только салат, салат и салат, друзья. Ну <говорит> что? В общем, Илья Бабаев, вот, что я хочу сказать еще. Порадил все у тебя? Что еще там? Тебя устраивает такой ролик? Что ты? Скажи что-нибудь. Дорогие друзья, а, еще, еще, башкетский кумыс. Обязательно. Стаканчик теплого гобылевого молока. Литр... Два литра в дорогу. Два литра в дорогу, друзья, ну конечно. Он любит останавливаться раз двадцать пять что там два литра выпить и конечно же это действует как таблетка, пурген друзья что в общем про что можно сказать про этого замечательного звукооператора диджея? здравствуйте <laughs> вот в общем <смех> все <смех> по, по <laughs> я закончил в общем вот самые замечательные технически прекрасного этого города они всегда нам помогают у нас просто сцена блестит в общем спасибо вам большое Хотя это татарский, я хотя бы знаю. Илья Ильдар оператор без нее вообще не делал на Райдер вы еще на всякий язык говорят татар тенде, татар будет. Он на видео он меня заставляет так говорить. Все же здесь больше стало. Илья, всё, выключай. Все.